И всем здравствуйте, с вами Домен. И сегодня я начинаю новую рубрику на своем канале, как механизмы в Майнкрафт. Я буду показывать разные туториалы по механизму Майнкрафта. Итак, думаю, сегодня я покажу вам, как делать автоматический камин с помощью рычага. Итак, давайте я вам покажу, как будет работать этот механизм. Как он так. Начинается механизм. Ну что? Мы смотрим на солнце. Да, смотрели. Мы нажимаем на рычаг. И у нас есть огонь. Опять нажимаем на рычаг. И огня уже нету. Итак, сейчас я вам покажу, как делается этот простенький камин. И давайте мы сделаем такой же. Итак, что мы делаем? Копаем от себя 3 блока. Вот сюда мы ставим адский камень. А вот сюда мы, только не надо, мы ставим плитки поршень. Вот таким образом. Далее мы делаем вот такую арку. Да, арку. Давайте вот здесь выкопаемся, а то я не подрасчитал. Далее мы ставим вот здесь. Именно вот здесь. Решетку. Да, решетку. Итак, после того, как мы поставили решетку, мы должны взять рычаг. Извиняюсь, что я его не подготовил. Мы ставим вот здесь рычажок. Далее мы ставим на поршень раздатчик. Да, раздатчик. Так, собственно говоря, теперь нужно... Что я делаю? О май гад. О, да. Так, мы ставим. Играть, ребята. Не могу. Вон, наконец-таки он поставился. Теперь смотрим красную пыль. Красную пыль. И вот так ее проводим. Ну, на раздатчик мы не можем поставить красную пыль, так как если мы кликнем правой кнопкой мыши, то у нас откроется, ну что туда поставить. Поэтому мы кликаем на вот этот кирпичный блок, и у нас ставится на раздатчик. Теперь рядом с этим раздатчиком мы прокапываем один блок. Куда мы прокопали? Это рядом с липким поршнем. Мы сюда ставим красную пыль. Поскольку, опять же таки, мы не можем поставить красный факел на раздатчик, мы ставим этот красный факел как будто бы на... как будто бы на вот эту красную пыль. Что я сюда прыгнул, ребята? Как будто бы на вот эту вот красную пыль. И вот таким образом у нас все активируется. Так, ну а теперь все должно, по идее, работать. Давайте посмотрим.
Да что ж за черт? Нажал. Ребята, как же я забыл поставить в раздатчик наш любимый. Огненные шарики. Огненные шарики. Так, только, ребята, возьмем сейчас эти огненные шарики. Огненные шарики. Ну, давайте возьмем хотя бы чуть-чуть. Ну, так хватит. Инвентарь. А теперь все это, о май гад. Ставим в раздатчик. Поскольку мы поставили, так, опа, у нас как выключится. И выключился. Украшать вы будете этот камин сами. И с вами был Доман Мэн. И на